Привет, мои хорошие! Сегодня на оракуле красные и черные бриллианты мы будем смотреть, что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Чтобы сэкономить время, я выложу карты и продолжу. Остерегайся, то, что я вижу, здесь показывает от короля трифового. Идут какие-то манипуляции в твою сторону. Во-первых, ты здесь можешь напороться на какого-то прохиндея и обманщика. И это может быть как романтический аферист, так и деловой аферист. Здесь явный такой прожженный манипулятор. Манипулятор. А выглядит как серьезный, ответственный человек. Да? Может заходить к тебе в отношения через дружбу. Выглядит может как человек с серьезными намерениями. Кстати, знакомство здесь может быть по переписке. И еще, не только любовных прохиндеев остерегайся, но и просто финансовых махинаторов. Так что здесь смотри, будь начеку, в два глаза смотри прям.